первой строки я осень слова напишу. Все потому, что осень снова наступила. По летним дням, однако, все-таки грущу. Хотя дождливое поллето все же было. Сентябрь колышет еще летнею листвой. Еще все в зелени, листва деревьев тешит. День первой осени сентябрьскою порой. И солнце по-осеннему сегодня светит. Сегодня первый день для многих из людей. День знаний этот что? Бывает лучше. День самый первый для учебы, для детей. Для всего мира знания они присущи. Сентябрьский день сегодня, первое число. Сегодня воскресенье, что ждет всех завтра. А я скажу, учебы времечко пришло. С днем знаний, люди, это истина прекрасна. Детей и взрослых, тех, кто в школу, в первый класс. С днем знаний всех, друзья, от сердца поздравляю. Этот осенний праздник значимый для вас. Здоровья, счастья и любви для всех желаю. С днем знаний всех!